Женщину красивой жизни надо с детства приучать. Обувь не бывает лишней, туфли – женская печаль. Вот пойдет она по парку и запомнится прохожим легкий шаг в красивых, ярких туфлях или босоножках. Скажет мама горделиво: туфель много не бывает. Папа зол, но терпеливо дочке туфли примеряет. А потом, как и должно быть, дочка вырастет и мужа поведет с собой под локоть в бутики за самым нужным. И бегут по распродажам Вали, Кати, Насти, Даши, словно мантру повторяя: туфель много не бывает.